я дополню. Мне кажется, что очень важная задача Владимира Борисовича, мне тут вот хотелось бы выступить в хорошем смысле слова его адвокатом, является возобновление статус-кво парламентско-президентской республики. Что значит парламентско-президентская республика? Это значит, что ключевые решения в нашей стране должны приниматься в парламенте. К сожалению, в последние полтора года эти решения принимались на Банковой. И Банковая вспоминала о том, что у нас центр принятия оказывается парламент, а не администрация президента. Только когда возникал какой-то очередной кризис и нужно было срочно на кого-то спихнуть ответственность. Вот, например, как в последние две недели. Да? И в последние две недели депутаты показали, продемонстрировали, что э, от них зависит, они влияют, они компетентны. И Гройсман во многом добился того, чего хотел, потому что опирался на эту позицию депутатов. Так вот, если он, став премьер-министром, по-прежнему будет э, нарабатывать коммуникации с парламентом, будет закреплять их, будет совместно работать с парламентом и закрепит за парламентом статус-кво, вот тогда, возможно, взлетит и тогда, возможно, будет результат и его, и парламента, и страны.